Ася, на сборах СП начинается... В общем, он идет, э, которого, еблан, которого усатый, которого отравил э, непутевый доктор. Он идет, там, где, там столько где таких этих персонажей, непонятно. В общем, он идет такой, по пустынчику. Такой пустынчик такой. И тут, откуда ни возьмись, негры. И все на плантации, работают. Реально, понял? И реально еще не вечер, еще реально не вечер. Они, блядь, да, работают. Они работают просто непочатый край. И тут он заходит за уголок в пустыне зайти за уголок, ну это пипецка бежачная. Он заходит за уголок. А там кустики. Короче, за кустиками тупо махачит негр. Вот так вот махачит и махачит. И негр Ради обнял, чего? короче, стол. Ради чего вообще? А хер его знает! И этот еблан не может понять, аж слеза у него течет. А негр, А негр, это вообще капец. Негр. стол, столбину. Где он нашел в пустыне столбину? Нет, блядь, он ее нашел, обнял, а его махачат. А его махачат, и он такой, знаешь, взглядом стреляет в усатого еблана, и тот, блядь, короче, падает, такой вообще никакущий, понимаешь? Вообще просто. Упал и такой... И тут непутевый врач ему дает, говорит, ты понимаешь, тебе в голову залез череп. Ну пиздец, как такое можно поверить? Ну просто я не могу, ну реально можно было на потерять. Нет, блядь, он просто взял и сказал, у тебя череп в голову залез. Давай я тебя напою ядом. Ты будешь дохнуть у меня всю серию. Все 2,55 часа ты мне будешь дохнуть дохнуть. Я тебя буду поить, но червь выйдет из тебя. Это, ты знаешь, как это? Аделаджа, Выйдет из тебя. Дальше. Следующий кадр. Просыпается два пидора. Вообще все не связано. Все, охереть, не связано, блядь. Я бы думал, что это реклама еще идет, блядь, про другие фильмы, Короче, просыпается два пидора. Белый и черный. Потому что они, блядь, вот так вот лежат голые, как так вот обнятые, блядь. Как так можно начать серию? Ты лежит блондинчик и этот, мулаточка. Ну, пацан, мулаточка, потому что он, блядь, сзади. Ну, его явно перли, короче. В общем, он просыпается и говорит, милый, я поехал. Сука, ну я не могу. Ну почему про пидоров и негров? Ну почему? Я же не расист. Я же не Нет, бля Короче, он просыпается и через окно. Как верный ангел, Реально это пипец. Следующий, идем дальше, это не конец. Блин. Следующий.. Дедушка. Еврейский дедушка, какой-то Рузенберг, Крудерштерн. Он, короче, седой, но он, блядь, пишет книжку. Пишет книжку про себя. Это ни хера, блядь, не связано. Я ничего не могу понять. Откуда у него вообще машинка взялась? Это самый главный вопрос. Блядь. Откуда у него в доме пишет машинка, блядь? Он только пишет книжку про себя. Я-то не знаю, что у него в жизни произошло, но всем же, блядь, интересно, что он пишет. В общем, чувак пишет. Этот кадр быстро нахуй, потому что неинтересно. В общем, следующий кадр. Типа наше время. Холли бери с Мини Гритовская. Дочь какого-то четкого чувака, который был... Эм, короче, писал статьи в газеты. Она типа потомство. Ну, типа отпрыск негритовский отпрыск. То есть там негры на плантации, а тут она, блядь, вот такая охеренная в люксе лежит. Неважно. Приходит на работу, на работе какой-то доктор, она что-то с ним такой чем муть, полная херня. И тут самое интересное, будущее, блядь. Блядь, первое будущее из двух, блядь, будущих. Короче, в первом, блядь, будущем. Неосиул. Сука, столица Кореи, опа, данным встанет. Неосиул. Короче, не Сеул, er а просто не о Сеул, блядь. И там реально, опа, ганглимс, такие все мощные. Freakin? Реально, реально после этого, после этого. Американский чувак играет китайца. На лоб нахуярили, вот так вот ему, короче, нахерачили ему какой-то залубки розовые, знаешь. И реально у него получается, вот как Машонка на лбу, реально. Это ж пипец какой-то, как из чувака надо было. В общем, я не мог выкупить вообще, да что за гуманоид а потом Нира говорит, это его загримировали. И тут понеслась, короче. Подруга китайка это была не загримирована, а она на самом деле такой родилась страшная. Это ж пипец какой, и без сисек, и без рыла. Ну как так можно жить? В общем, она подалась в стюардессы. Но стюардессы в летающем бургер кладе Ну это пипец какой-то. Не, ну реально, ну согласитесь, ну блин, страшная. А, она еще просыпается по будильничку, вот так вот лежит, блядь. Выезжает ее кроваточка, она просыпается, и это работает. Это пипец, реально неинтересно. Они не связано вообще. Ни не связано, даже машинка ни с чем не связана. Это все нахер убирается. Итак, второе будущее, в котором люди как негры работают, но не не негры. Они просто татуируемся в жопу. И тут я понимаю, что главный из этих всех трудящихся, это Том Хэнкс. А меня-то наебали и сказали, что Роберт Дауни-младший тут играет. А этот-то Том Хэнкс, а он-то покруче. Он-то, я-то из-за него плакал. В общем, идем дальше. Том Хэнкс в охеренной кофте. Я, блядь, захотел в кофте и ускачах. Это типа будущее, в котором нету ничего, ни машин, ни топлива. Они просто, блядь, как скоты, короче, работают на плантации. Охеренная кофточка и охеренные ускочи. Еще и кеды, я уверен, конверсы. Но неважно. Этот чувак сидит на камешке и что-то хавает и думает. И тут его мысли говорятся на каком-то неправильном украинском языке. Я си си, осе". Ну там, короче, реально, я сложно это передать, реально. Я просто реально потерял матку после этого. Оно реально ушло, потому что чувак с сыном пристал типа к этому, вот этому Тому Хэнксу, который главный герой в «Атериной его скачал. Вот этот чувак с сыном, они типа вместе втроем типа, начали делать стаю свою. И тут этот дебил сидит, точит нож, к нему приходит дьявол. А тут я хочу напомнить, кто снимал этот фильм. Братья Вачовски, которые сняли три матрицы. После того, как они сняли три матрицы, один из них перебнулся в бабу. Реально баба! Теперь она сестра и зовут ее как-то Вита или Костя. Ну, Короче, и реально с розовыми волосами смотрел, честно смотрел. Блять, ну только пидоры могли такого. снять про такую херню. Короче говоря, остановился я на дьяволе. Появляется дьявол, которого, как вы вы думали, кто играет? Чувак, который играл агента Смита в Матрице. Он там всех уебней страшных играет. Всех самых страшных уибней. Кроме китайца, которого, блядь, за лукой нарисовали просто реально. Это пипец. В общем. Этот страшный тип подходит Тому Хэнксу таким на ушко Убей их! Ну нахера ему их убивать! Он же не хавати их, не будет ничего! Что вы думаете, он делает? Приходят какие-то три тупых еблана. Такие разрисованные, все, короче, одного из них играет. Скажи мне. Играет этот. Я, блядь, все, весь фильм вспоминал в середине фильма на весь кинотеатр крикнул. Да, я вспомнил! Как же его зовут? Блин, он такой. О, подожди, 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 Он играл в каких-то таких лирических тупых фильмах. И в одном ужастике, там, где мозги ели. Как же его, как же его, ты не помнишь? Не, не Джонни Депп, он не очень известен, но он как бы известен у моих мам, знаешь, типа, ну, главное, чтобы нас любили наши мамы. Дальше, Короче говоря, этот дьявол ему говорит, их купить, этот чувак не выкупает, прибегают тупые какие-то скоты, тупо замачивают батю и ребенка, а этот лежит под камешком и такой, нахер. Возвращаемся к еблану, который умирает. Потому что ему в голову залез череп. В пустыне. Это, он Или это, опять? это опять... Он вот так вот все по кругу ебланится, а иногда еще и вот так вот, понимаешь? Вот так вот, вот так вот реально капец. Короче говоря, снова про этот корабль. Тут ну, там ничего нового, они плывут, тот дохнет, этот его травит. Но в ангаре он нашел нигера, которого все били. И этот нигер ему сказал, ты видел, как я на тебя смотрел и как ты на меня смотрел? И тот такой, да, и снова, блядь, нахер упал, и все, блядь, и не может очнуться. Приходит супер мега тупой врач, и снова, я тебя ядом попою. Ты, ты выздоровеешь, по-любому. И он уже такой в припадках никакущий. Уходит это, уходит сцена, это... а, снова блядь. сцена про пидоров. Тут я не выдержал и сказал, что этот пидор пидор. Ну, это же очевидно. Короче говоря, этот пидор пидор хочет стать композитором. Но не пидором. То есть тут расходится его. Короче говоря, он летит в какую-то другую страну или город, я не знаю. Какому-то композитору, который уже старый, но у него артрит, поэтому он не может играть на пианино, но он крутой. Он приезжает к нему, становится его типа пидмайстром, идет его жену нагло, потому что он пидор. Пишет своему любимому пидору о том, что он не хотел ему изменять, он просто решил потрахаться с ней. Просто потому, что ему захотелось. Реально, еврейская подруга, которая играет Холли Бэй, негритовскую загримировали в белую еврейку. Ну до чего дошли люди? Это ж капец какой-то, я не знаю. Потом. <laughs> я <поскучал>. Потом. Потом. <laughs> после этого, как он все, все порешал, он начал писать музыку. Но, блядь, ни одной ноты не знает. Вообще ни хера не знает. И тут чувак ему такой сидит, типа, ну ты что, не знаешь? Это же ля минор. Этот сидит такой. Да <laughs> только пидор могу трахать. <laughs> <laughs> <что?" смех> и там все. Короче, он учится, все. И в общем, этот чувак. В середине фильма я выкупаю, что этот чувак пишет хмарный атлас. Вы поняли? Хмарный атлас это, короче, симфония. Общем, это... Да хера охуенно уебанская крутая. <свят> Понимаешь, ну это реально как тупая пизда Но это круче. Потому что мартышлюшка рядом не стояла. Реально. После этого это все уходит. Снова про этого еврея Рузенберга старого, который на машинке печатает свою историю. Его брат, э, его же... А, началось все с того, что Том Хэнкс сыграл какого-то чувака, который написал книгу, какой-то там черный кулак или что-то, короче, там Iron Fist, в общем, неважно. И какой-то какой какой то, какой -то, какой -то эм, критик закритиковал Ванус, короче, его книгу и сказал, что этот кулак может считать только зеки и тупые лузеры. Чем это закинчилось? Это рано до конца еще. Он его ухерячил и выкинул нахер, короче, с дома. Нет, э, критика, который его обосрал при всех. Ну, типа, Янукович написал книгу. Понял? А умный чувак какой-то сказал, что это книга фуфло. А этот Янукович подошел и выкинул его нахер с дома. И все-таки, ой, ты герой! Чем закончилось? Закончилось все тем, что все живут в мире, чувиха не утопилась, а всех спасли. Человек вылез. Чевяк не вылез. Нигер отпиздил, короче, тупого врача. Потом, короче, этот тупой врач хотел забить нахер нигера в души. В души нигера чувак этот, который играет да, меланхолий, ебал, вот этот тупой он берет сундук с золотом сам, в таком херовом состоянии, после месячных он поднимает этот сундук и по не врачу, такой хуёкс. Это ж капец какой-то, ну как так можно вообще? Ну и все счастливы, этот чувак еблан с нигером сейчас. Короче, а еще в чем был смысл? Вот эта кореянка, которая урокливая, она вот в этом будущем стала богом для следующих людей, которые вот это в будущем, дальше, которое в будущее будет. Они <соединяющие> типа, там такой пипец! на Иди. Иди, <соединяющие> не Реально. пожалеешь. Иди сам. Иди с Иванкой, не пожалеете оба. Я тебя тебя не, я не знаю, понимаешь? Ну, это краткое содержание. Поэтому все будем на YouTube. Когда...